Ну вот, изрядно разжившись дровишками, доказав, что мы не самое последнее говно, которое есть в этом мире, установив дома, вот, наши дома. И Сережка уже в полном процессе розжига, блядь, нашего источника тепла, так что огня для того, чтобы готовить. А? Украинское это сало. На Украину-то почти съездили. Да ладно. Да. Бля, лучше сказать, что туда зелененького. Так слава Украине! Оно же, блядь, как масло. Героям слава, да, блядь. Вот, костерок горит, Виталя курит, дровишек разжили вот этим нехитрым социалистическим топором. Топор, кстати, не проебали? Нет, вот он. Он нам еще нужен? Сейчас нет, не, еще может быть нужен. Здесь нельзя. Не мой. Вот. Поэтому слушаем музлишко, наслаждаемся видами неба, этими раскатами. Там луна. Дома. 2 дома. Автомобиль наш. Пацанчики мутят мутку. Пацанчики, мутку мутите? Пацаны, чё почем? Чё мутите? Ну, один вижу, костерок. Андрюха пытается замариновать. Что ты, Андрюха, пытаешься сделать? Картошка и макароны. Ты, Нет, я да, блядь. Андрюха, ты маринуешь сальце с мяском? Я мариную в приправе и в соли. Бля, классно. Пацаны, ну извините, я думал, все макароны едят без хлеба. Ну ладно. Да похуй, да нет. А ты макарон с хлебом ешь? Вот ты жид пархатый, блядь. Главное, не ценил. Я честно ем, не помню. Я решил лучше лишнюю тушенку взять, чем хлеб. Нормально, нормально. Красава. Ну, я не к тому, чтобы тебе проблемы. Костер идет. Дерево нашли мертвое, сухое. Серега палит. Серега, есть много урожай. Серега палит хворост. Хворосток. Красава. Так, нам нужно придумать, кстати, пацаны, наверное, плитку. А флаг мне нравится. Флаг чей? Идея. Мам, надо придумать флаг. Гимн, флаг и герб. Гимн, флаг, герб. Капитаном. Нахуй. Нам не нужны, блядь, эти замашки, блядь. Замашечки эти. Ебические. Имперские замашки. Православный имперский монарх. Православие, блядь, или смерть, нахуй. А? Все молча послали, да. Это правильно. Ну вот, собственно говоря, в данном режиме продолжаем тусить. Подбухиваем, веселимся на. Тусим, короче. Я не могу сказать, что мы мега звезды туризма какого-то, но кое-что мы умеем и кое-что можем показать и даже кое-чему научить. Вот. В частности, как правильно употреблять или злоупотреблять алкогольными напитками, табаком, прочей ересью. Ну а в целом все классно. Респект, братья, респект.